Здорово, Фикс, с тобой Нейрон Никс, и сегодня мы будем снимать битву строителей на сервере, название которого и IP будет в описании. А теперь нас заставляют строить что-то похожее на костер. Костер. Ну давайте построим. Я знаю только то, что тут нельзя ничего поджигать. А не, смотрите-ка, можно. Давайте тогда попробуем сделать похоже что-нибудь на костер. Так, нам понадобится жига, дерн, дерево. Хотя можно, конечно... Ну, давайте возьмем еще шерсть, чтобы огонь был повыше, побольше огонь построим. Где-то желтая шерсть. Вот она. И мне бы еще угольный блок очень пригодился. Где же он тут? Вот он. Так, давайте сделаем вот так вот. Вот так вот. Так. Ой, простите. Чихнул. Бывает. Вот так вот. Так, у нас, значит, так получилось. Сейчас мы еще сделаем. Еще, значит, тут мы делаем. Тут мы делаем. Ну, значит, тут делаем. Сюда мы, значит, ставим это. И еще делаем вот так вот. Так, теперь мы делаем тут вот. Так. Осталось 6 минут. Ага. Так, давайте тут, значит, делаем, строим. Но должно быть сверху, должно быть похоже уже быть на костер. Если мне не нравится то, что он такой плоский у нас выходит. Но ничего, сейчас мы его сделаем более объемным. Значит, вот тут сейчас выложим. Как вот он. Тут у нас, сюда вот он уходит, у нас тоже костер. Теперь сюда. И еще, думаю, можно в эту сторону тоже немного его вот так вот удлинить, увеличить. Теперь мы, значит, наломаем сейчас блоков вот тут в центре где-нибудь. И вместо них мы поставим блоки угля, как будто он тут у нас горит. Интересно, а на этой версии есть? Так, не тот язык. Магма. Действительно, тут есть магма. Она нам очень пригодится. Но магму тут ставить, конечно же, нельзя. Ой, было бы очень красиво, если бы тут стояла магма. Думаю, вы со мной согласны. Так, теперь надо бы по бокам немного уголька наставить. Из боков он уже тоже горит. Вот так вот. Ну, нормально. Теперь мне надо бы сделать огонь. Построить. Странно звучит. Построить огонь. Можно такие эти пламени. Такое пламя будет интересной формы. В центре тоже сейчас я сделаю вот такое. Тут у нас, значит, тут тоже у нас будет. Тут. Сейчас, ну, значит, все вот так вот сделаем. Будет это выглядеть как самый что ни на есть настоящий огонь.
вообще неплохо выглядит. Тут бы более так вот равномерно разложить костерчик. Тут, значит, так вот. Во! Вот это костер прямо получился, да, ребята? Я вот считаю, что он у меня хорошо вышел. Пишите в комментариях, как вам мой костер. Вот этот можно будет сломать. Кто узнал эту музыку, пишите в комментариях, что это за музыка. Ну, точнее, из какого это фильма музыка. Тут тоже можно сделать такую струйку пламени. Так, это нам уже все не надо. Теперь мы, значит... А, тут все-таки нельзя поджигать. Ну, вот такой вот у нас получился костер. Можно и, конечно, еще сделать типа гриля. Но это будет уже муторно. Нас просили сделать костер, мы им построили. Правда, ребят, напишите в комментариях, как вам такой мой костер. Мне вот очень он нравится. Можно, конечно, еще пламени тут подбавить. Как-то так у нас тут у нас еще тоже как-нибудь так вот будет. Можно вообще на всех желтых поверхностях почти. О, мне еще идея появилась. А вот тут вот в центре можно будет сделать такой вот красный огонь. Как будто он уже прямо вот такой не горячий, такой уже нагорелый. Ну, думаю, вы поняли. Так это как-то так выходит. Вообще, да, красиво выходит. И дымок. Дымок мы сделаем самый обыкновенный, как обычно дымки делают. Из паутины. Осталась 1 минута. Ну, сейчас мы просто дым вот так вот сюда напихаем, натыркаем. Вот тут вот такой дым идет у нас, значит. Снизу у нас тоже дым. Ну, я считаю, что мне похоже на костер. Сейчас мы чисто дым будем сейчас строить. Осталось 30 секунд. Ну, на 30 секунд дым-то я точно успею достроить. Вот с этой стороны у меня дыма маловато. 15 секунд. Че вот отсюда бы? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вот такой вот у меня красивый получился костер. Так, смотрим мы этот костер. Блин, точно, можно же было стекло построить. Но я считаю, что это нормально вполне. Только водичка непонятна. Но ниже среднего, не очень на костер похоже, правда. Ну, вообще, да, идея такая же, как у меня. Хотела сотворить. Костер, конечно, красиво, но все равно ниже среднего. Какой-то не огонь, а просто навалена куча какая-то. Так, мой костер. Так, что-то не прогружается. Дальше нормальненько так. Тут у нас бревнышко, можно так сесть, посидеть нормальненько. Я ставлю этому костру оценку нормально. Реал. Это на букву Г. Читайте сами. Теперь лоза. Ниже среднего тоже попытался изобразить костер, но вышло у нее не очень. Это куча крови какая-то. Это... Ну, нормальненько, да, похоже на костерчик, только дерево. Ему бы немного вот тут вот все бы деревом застроить. Ребята, я победил! Мой костер, вон он, смотрите, тут вот у нас мороз 7015 очков. Я победил, но у меня красивый все-таки получился костер. Ставьте лайк, если так же считаете. Ну все, ребята, я думаю, на этом можно заканчивать видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока-пока.